Марганецька центральна бібліотечна система наприкінці 2012 року взяла участь у конкурсі. Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету. Конкурс був організований радою міжнародних наукових досліджень та обміну в рамках програми Бібліоміст. Результати цього конкурсу стали відомі 5 лютого поточного року. Марганецька ЦБС стала переможцем і бібліотеки нашого міста в листопаді 2013-го отримали 15 комплектів комп'ютерної техніки. Ну, комп'ютери ну, скажем так, більш офісний варіант. Тут стоїть двохъядерний процесор 500 ГБ і 2 ГБ оперативної пам'яті. Ну, в принципі, комп'ютери вистачає для тих завдань, для которых они то есть, в там просмотр Фильмов, интернет, скайп, все такое. Вот. То есть есть здесь вот МФУ. Можно распечатывать там, скажем, с интернета-картинки. Uh -huh. вот, также можно сканировать. Вот, ну, система стоит. Тут у нас Windows 7. Стоит и Office, тоже 2007, да? 2010. 2010. Ну, в принципе, стандартные программы тут для общения. ICQ и Skype. То есть на сегодняшний день программное обеспечение у нас лицензионное да. и все работает как часы. Да, все как часы работает. 25 листопада в центральной москвийской библиотеке имени Островского отбывался урочисто открытие интернет-центра. Коллектив центральной городской библиотеки Николая Островского рад видеть каждого из вас в нашем зале. Сегодня здесь собрались партнеры те которые написали новый проект о свободном, бесплатном интернете каждому марганчанину. Поэтому мне от вашего имени, от имени коллектива, хочется вручить хлеб-соль человеку, один из которых олицетворяет нас и наш город, Андрей Сергеевич Кириченко. Желаю вашему лице, руководству нашего города сил, здоровья, успехов и удачи. Выслали свою вдячность, что я... Тут присутні, приєднатися до того свята в місті, порадіти за наших дітей, за наших мешканців, які на цей час отримали такі суттєво важливі для кожного, який не спроможний соціально придбати техніку, але може прийти сюди, вчитися, радіти, що є така техніка, що є такі люди, які таким чином прийняли активну участь в проєкті, здобули перемогу. Перший заступник міського голови Андрій Сергійович Кириченко додав, що завдяки людям, котрі взяли активну участь у розробці проекту та втілили його в життя, стовідсотково реалізовуються в регіоні завдання президента України, і кожен громадянин має змогу долучитися до активної участі у житті держави. Інтернет, комп'ютери – це досягнення, це продвіження вперед. Ми двигаємося, ми не стоїмо на місці. Наша відділ культури за останні три роки зробив великий прорив. Я сподіваю, ви всі це бачите і всі це замічають. И то, что сегодня мы открыли в этой библиотеке, вот у нас пять компьютеров, есть компьютеры в библиотеке на Ворошиловке, все библиотеки получили компьютеры, это все заслуга большого коллектива. Это бухгалтера, это библиотекари, это музыканты. Все-все-все работают над тем, чтобы наши люди сегодня имели полноценный, полноценное культурное развитие. Поэтому я думаю, что мы на этом не остановимся и будем работать дальше и дальше. Директор программы «Библиомист» Матей Новак в одном из своих выступлений подчеркнул, современные библиотеки необыкновенно быстро внедряют инновационные проекты и становятся любимым местом, где проводят время целые семьи. На урочистість до бібліотеки імені Островського завітало чимало друзів. Почесним гостем серед них була заступник директора з наукової роботи Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки імені першовчителів Кирила і Мефодія Тетяна Олександрівна Абраїмова. Ми сьогодні в гостях у подвіжників, у лідерів бібліотечного діла нашої Дніпропетровщини. Потому что из 35 ЦБС только 19 выиграли и получили гранты. Вот. Это очень был большой, такой серьезнейший профессиональный конкурс. Вот. И, конечно же, без знаний профессиональных, без желания, без подвижничества это не получится. А подвижничество еще заключалось в том, что не только нужны профессиональные знания, но нужно сплотить всю романду. Мы видим, насколько по-доброму относятся к библиотекам власть. В наше время сейчас вот, получить такую поддержку большого стоит. Конечно же, это низкий поклон от всей громады, я думаю. Я знаю, что наши варганчане прошли уже обучение. Первый модуль из четырех, они уже прошли в Днепропетровске. Впереди интересная работа, и я желаю вам успехов на этом поприще, новых свершений, новых побед. И сегодня у меня еще очень хорошая такая функция. Дело в том, что мармельчане во всех начинаниях принимают участие в наших профессиональных. И одно из таких вот интересных начинаний Днепропетровской областной библиотечной ассоциации, это было проведение конкурса на профессионализм среди молодых библиотекарей до 35 лет. 26 человек, 26 библиотекарей молодых из разных библиотек, университетов, школьные библиотеки, техникум, наши публичной библиотеки приняли участие в этом конкурсе. Вот. Были определены победители, но среди участников замечательный есть специалист, молодой специалист, Марвинецкая ЦБС это Запенька Ольга Валентиновна. У нее на конкурс представлены были очень интересные работы. И мы понимаем, что это работа не только Ольги Валентиновны, но и всего коллектива. Потому что действительно очень интересные и видеосюжеты о библиотеке, и сочинение замечательное, которое выражало отношение этого человека к библиотеке. И вот сегодня мне приятно вручить от имени головы нашей Димпропетровской областной библиотечной ассоциации Надежды Николаевны Титовой вот эту подяку вам. Перемогою у конкурсі бібліоміста з новим технічним витком у наданні інформаційних послуг населенню колектив ЦБС вітали помічник народного депутата Олега Царьова Володимир Харлантіович Пугач та представники партії регіонів. Емоції душі. Рада с тем, что у нас открылся компьютерный такой центр. Вот мне сказали, какие интересные онлайн-конференции, вебинары можно будет проводить. То есть с вашим таким творческим подходом, с вашим потенциалом, я представляю, как какой станет у нас библиотека. Спасибо. Поэтому от души поздравляю, Спасибо. желаю вам дальнейшего творчества. И знаете, стучитесь, и вам откроют. Спасибо. Стучитесь, и вы еще реализуете ни один проект. Оновление спектру послуг библиотек на сегодня есть ключевым Етапом у розвитку населення в сфері інформаційно-комунікативних технологій та впровадження новітніх технологій у культуру та соціальний побут.